Проблемы батальона «Торнадо» начались после того, как сотрудники батальона «Торнадо» остановили эшелон с контрабандным углем и чугуном, который шел с ЛНР. 16 числа этот состав был остановлен, 17 массово начали возбуждать уголовные дела, и у правоохранительных органов появились куча вопросов. И «Торнадо» из батальона составе МВД стал злочинным угрупованием, которое... Которое нужно расформировать. Наш командир лежит в больнице после операции. Он сделал все процедуры. Тут звонок ему на телефон. Оказывается, как генерал был Днепропетров, ну, МВД, позвонил ему приедет сюда, в МВД, в областное. управление. В областное управление. Тут только он заходит в управление МВД, подъезжает микроавтобус и выскакивает оттуда ну, человек 5-6 людей в балаклавах. Сзади человек прыгнул, начал душить меня, спереди человек открыл дверь, начал бить по лицу и все остальное. А третий залез с другой стороны, начал руку выламывать. Четвертый от с водительской стороны взял, начал вы, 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 выпихивать меня с машины. Выпихнули, бросили на пол, надели наручники, надели мешок черный, начали бить по голове ногами, прыгать по, по телу, по голове, по ногам прыгать, скинули мне в машину, сели мне на голову, на туловище, на ноги и поехали по улице Ленина 18А. Управление розыска. Управление розыска. Они меня отвели к замначальнику управления. От меня хотели, чтобы я написал заявление на своего командира. На вчера было задержано 8 человек, по той информации, которая у нас имелась. Ночью было освобождено 2 человека. Все люди, которые были задержаны, всем людям, которые были задержаны, были причинены телесные повреждения. Но на сегодняшний день есть выставок специалиста судебно-медицинского эксперта. Он снял Телесные повреждения. Он снял побои, которые описаны уже в акте судебно-медицинского исследования. Здесь запечатлены все фотографии. Его душили, на него одевали наручники, его избивали. Это все было видно визуально. При этом самое интересное, что он был допрошен всего лишь в качестве свидетеля. Зачем избивать свидетеля? зачем применять насилие к человеку, который является свидетелем. В ближайшее время будет подано заявление о преступлении в отношении работников милиции, которые причиняли данным лицам телесные повреждения. Будет направлена телефонограмма на имя Лутковской для того, чтобы открывали производство и разбирались. С учетом того, что... Вот эти вот люди, которые были задержаны, к ним применялись телесные повреждения, ставят под сомнение законность приобретения этих данных. То есть, на мой взгляд, применялись по всей вероятности так называемые пытки для того, чтобы получить необходимые органы досудебного расследования показания.